Здравствуйте. Подскажите, пожалуйста, я 14 числа в Сумском Авире подавал документы на загранпаспорт. И почему-то до сих пор уже, то есть 32 второй день, нет информации на вашем сайте. И в Абгерфо говорят, что паспорт не заготовлен до сих пор. Это какая там проблема, проверка, нельзя ли это узнать более подробно. На сайте, то есть да, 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 никакой информации нету. Вы по, по номеру не сможете, по номеру ИНН посмотреть, поступали ли к вам документы вообще. 14 июля. Спасибо. Обращался где-то полчаса назад по поводу паспорта. Подскажите, в проверки, что это значит, то есть где она проходит? А... Я понял. А вы не подскажете, чем это может быть вызвано, допустим, вот уже 32-й день, а к вам оно не поступило? То есть вы не знаете все. Ясно. понял, понял. Большое спасибо. До свидания. если бы вы сейчас сказал, сказали, когда, когда дадите ответ, он через три дня, через пять? 3... Нет, через три дня мы вам не дадим ответ, потому что я не готова вам сказать. Uh -huh. Мне надо только сначала проверить. Как можно быстрее мы постараемся вам его ответить. А Леша, Друг, а что будешь делать? Напишите еще телефон. Вот мой телефон. А тебе на когда нужен вообще а паспорт? И зачем? Мы, э, мне паспорт нужен э, до 6 сентября, то есть это вы пройдете. Но я не готова вам сказать, я что понял. мне надо провести проверку. Угу. Где, ты же выезжаешь из или только собираешься уже. 6 мне нужно уже выехать, а сейчас уже надо подать хотя бы номер я паспорта понимаю, для оформления визы. Я понимаю. То есть я отсчитал месяц, месяц прошел, и оказывается, что паспортом никто не, не занимался. Ну, это вы так считаете. Потому ну, что ну, да. Надо провести проверку, потом выясним. Ну, ну, а как скоро? Я все сказала. Я вам все сказала. Заявление у вас принято.